Очень многие россияне недовольны войной. Да вы и сами военные, я думаю, не хотите возвращаться домой в черных пакетах 1 апреля 2025 года. Просто берем Кремль, берем Белый дом. С Смешно, да. История неудачников, которые найдут работать после получения образования менеджерами я не знаю, в торговой сети, я условно называю. Я понимаю, что все это было не зря. Кроме эмоций сказать больше нечего. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Програма, яка задумана для того, аби бити нашого ворога і протидіяти ворожі дезінформації. Тож не забувайте нам допомагати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Ну і звісно, коментуйте, почути і побачити. Ситуація з Маріуполем. Привожу групу дітей, і в цій групі я розумію, що є стрібонок, в котрого я прямо влюбляюсь і хочу. Просто невероятно его забрать. И я когда пришла, рассказала своим, то есть большая часть детей сказали: О, классно, давай! Но э, двое детей были практически одного возраста с ним. И это было страшное время, я точно могу сказать, потому что это была дикая конкуренция. На это на все еще накладывалось очень тяжелое отношение к России, там, к президенту, вот нашего там, нового приемного сына. А тут, представляете, он попадает просто в самый эпицентр mm -hmm. есть, вот, советник президента, да, дети, которые патриоты и радеющие за то, чтобы да, мы значит, сейчас победили. Сейчас я смотрю на Филиппа, и я понимаю, что все это было не зря. Но это сейчас человек, который учится в юридическом колледже. который мечтает пойти дальше по силовой линии значит, следственный комитет или прокуратура, то есть юриспруденция, которая любит страну, которая ставит себе на аватарку вместо бандеры Александра гельчи Дугина. А почему же СВОшники не хотят продолжения войны? Это же так весело, это так по дружньому собраться с мужиками, в окопе, піти в наступ. Но что почти каждая история завершается сумным финалом. Вот Правда, вони інколи їх продають як смішні. Один із СВОшників на російському ТВ розповідає дуже дуже веселу історію. Каже, що якось його поранило, і його побертими на ношах несуть, несуть, намагаються врятувати, Аж раптом вони побачили дрон. Ну і що б робили, наприклад, українські військові стріляли, відстрілювались би, ховались, але росіяни не такі. Вони кинули свого пораненого, бо не хіба всім разом помирати, і просто розбіглись. Помните эту улюбленную фразу военного лозунгиста Путина, что русские своих не бросают, правильно, не кидают, их добывают. Когда меня эвакуировали, меня эвакуировали на носилках. Я помню, меня ребята вчетвером тащат, а над нами зависает птичка. И так получилось, что они меня несли, несли, тут они слышат птичку. Все разбегаются, и а мои носилки, вот как на этой тропинке лежат вместе со мной, так и лежат. Я так осмазь, говорю, ребята, ребята, как же я? Они говорят, точно. Ну, вот сам момент сейчас вспоминается смешно, да. В декабре выступал тоже в госпитале для СВОшников, для бойцов. Что вот меня поразило? Полный зал сидит, раненый, тяжело, легко, с костылями, э, на каталке. Что меня про что я увидел? Глаза. Я не увидел там трагедии, печали, несчастья. Понимаете? Я увидел, они светятся, они радуются. Вот это меня поразило. Те, кто дивляться на давно, точно знают. Я завжди подкреслю, что россиянам геть байдуже, кого Ненавидіти. Головне, щоб була ціль. Ми, звісно, на першому місці, але в нас є і конкуренти. Ці конкуренти самі росіяни. Так сильно, як вони не переносять себе, ох, важко знайти таку ненависть всередині країни. Вони ділять одне одного на сорти та класи. Хто має виживати, а хто має жити? Он Матвієнко називає студентів із глибинки, ну тобто, не москвичей, хоча і сама вона не москвичка, називає їх невдахами. Каже, що їдуть студенти із глибинки до Москви. їдуть нібито за гарною освітою. Ну а потім, як середньостатистичні невдахи, стають звичайними менеджерами в торгових мережах.

истории успеха, на которую рассчитывали родители, посылая из глубинки ребенка учиться в Москву, получалась история неудачников, которые идут работать после получения образования менеджерами, я не знаю, в торговой сети я условно называю. Ничего плохого в этом нет, но они уже к себе домой не вернутся. Ну, неудобно, как же в Москве учился. А вот где родился, там и пригодился. Давайте сделаем акцент на региональные университеты. Там и родить проще, и воспитать проще. А э, в Москве они, дай бог, устраивают личную жизнь 30 годам и уже э, понятная последствия. Ніколи б не подумала, що буду виправляти сама себе. Але я завжди говорила про те, що не лишилося адекватних на території Російської Федерації. Все, друзі забираю свої слова назад. Знайшовся один унікум-індивідум, який пропонує всім військовим розвернути танки на Кремль, тому що Росії дуже і дуже потрібна революція. Владу він називає нелегітимною. А бачите, як цей бумеранг летить. Вони нашого називають нелегітимного. Нелегітимним, а їхнє суспільство називає їхнього. Одним словом, виявляється, що багато росіян не задоволені війною, і багато військових теж не хочуть помирати. То як і завжди, я вам нагадую, що ми робимо ставку на так звану громадянську війну в Російській Федерації, яка буде так чи ні в незалежності, буде продовжуватись війна, чи вона незабаром спиниться. Обращаюсь к російським воєнним 1 апреля 2025 года делаем все вместе революцию. поворачиваем свои танки на Кремль и едем его обстреливать и бомбить в случае необходимости. Все мы знаем, что власть в России не имеет легитимности. Об этом говорят очень многие видеозаписи в социальных сетях о вбросах фальшивых бюллетеней на избирательных участках. Очень многие россияне недовольны войной. Да вы и сами военные, я думаю, не хотите возвращаться домой в черных пакетах, либо в цинковых гробах без рук без ног ради интересов российского олигархата. Вы сами понимаете, что Украина никогда не представляла никакой угрозы для России. И все, что происходит, все эти ужасные вещи обусловлены только личными и корыстными интересами правящих элит. Готовьтесь, распространяйте это видео, потому что социальные сети будут с большой вероятностью блокировать данный контент, сотрудничая со спецслужбами. 1 Апреля 2025 года. Просто берем Кремль, берем Белый дом, берем все административные помещения, в частности здание МВД, Лубянку, здание ФСБ, здание прокуратуры. Обязательно. Просто берем власть. Для вас больше всего есть в этом смысла. Вы перестанете гибнуть на абсолютно бессмысленной и бесполезной войне. Вас весь мир объявит официально героями. Мы отдадим обратно оккупированные Россией, у Украины земли, украинские земли. Вернем ей Крым, вернем Грузии, Абхазию, вернем Грузии, Южную, Южную Осетию. Официально вы будете героем, героями, вы появитесь во всех СМИ. После этого мы объявим глобальную приватизацию незаконной, мы объявим путь и госпереворот 1993 года незаконными и как следствие глобальную приватизацию. Мы переведем весь частный сектор экономики в госсектор экономики. Таким образом, очень сильно укрепим экономику нашего государства. А также переведем обратно всю добычу всех полезных ископаемых в исключительно государственный сектор экономики. Тем самым укрепим экономику государства еще больше. Дальнейший путь развития нашей страны мы уже определим по ходу дела. Но на данный момент надо выгнать всех иностранных инвесторов с российского рынка. У нас есть все, вы посмотрите. И нефть, и газ, и золото, и платина, и алмазы, и куча разных драгоценных камней в огромных месторождениях, а также добыча цветных металлов. Черных металлов, вся таблица Менделеева в России есть в огромных избыточных количествах и в Сибири, и в Чечне, и там, и сям, где только чего нету, и меди огромные залежи. Наші громадяни будуть жити лучше, чем коріної населення об'єднаних арабських аміратів. Но для этого нужно перевести все обратно в государственный сектор економіки. Якщо раптом вас попросять створити опудоло для городу, а ви скажете: Я людина міська і не знаю, як опудоло має виглядати. То не засмучуйся. не засмучуйтесь. Все, що вам необхідно, це відкрити будь-яке відео Марії Захарової, і ви зрозумієте, який портрет. Вам треба відтворити особисто я цю жінку боюсь найбільше із усіх. Колись дуже дуже давно мене налякали жіночим алкоголізмом, показали фільми, картинки, і тоді я зрозуміла, що я ніколи в житті не буду хворіти цією хворобою. До речі, тепер можна оновити ці страшилки за допомогою тієї самої Марії Захарової. Бо я не знаю, скільки років, але виглядає вона так, наче п'є із маличку але. Як і завжди, чи то після банкету, чи то після опохмілля, вона вийшла навалювати про українську політику, все як завжди, Зеленський нелегітимний те 50 В мене тільки риторичне питання, навіть не зважаючи на все те, що вона там навалила, чуєте? Ну судячи з того, що несеться перемовини, заяв, так чи інакше. Все узгоджувати, яке завжди буде єдиний чинний український президент. То чи готова Марія Захарова до того, що вона буде вибачатися перед українським президентом, визнавати його легітимним? А отже, всі домовленості, які будуть укладені за його участі, ще й абсолютно дійсними? Помимо всего прочего, болезненный человек не только болезненно амбициозный, но еще и зависимый, с зависимостями. Об этом говорили на Украине много лет, никто не верил. Потом это стало уже очевидным в ходе, так сказать, зарубежных вояжей, когда человек себя ведет неадекватно не от эмоций, не от усталости, не от хронических заболеваний, а от зависимости от соответствующих препаратов и веществ. Ну и как же с ним общаться, Мария Владимировна? А Сколько кто с ним он... общается-то? Спасибо. <смех> Спасибо. <смех> ну, вы знаете, вы хотите, наверное, какую-то совершить мировую сенсацию, да, сейчас, чтобы в двух фразах или в трех словах я все бы вам рассказала. Мне кажется, очевидно, что сейчас идет поднастройка тех российско-американских контактов, которые были буквально убиты предыдущей американской администрации. Вот назначен посол Российской Федерации в Соединенных Штатах Америки, господин Дарчиев, который, очевидно, будет заниматься восстановлением этих связей, этих контактов уже там на месте. Что касается вопроса мирного регулирования, он комплексный и требует, как вы абсолютно правильно сказали, обсуждения деталей на экспертном уровне. Мы по-прежнему ожидаем от американской администрации назначения официального представителя по запуску переговорного процесса и формирования им команды переговорщиков. Соответственно, после этого мы сможем подобрать визави с российской стороны. Что касается участия в, в переговорах представителей Украины, ну вы знаете, мы можем много рассуждать, фантазировать на этот счет. Но есть факты, реалии. Первый момент – это истекший срок полномочий Зеленского его так сказать, сомнительная легитимность. И второй момент, действующий указ, подписанный самим Зеленским, запрещающий вести переговоров, переговоры с российской страной, с российским руководством, пока эти вопросы каким-то образом не разрешены, не урегулированы, не устранены. Все украинские заявления на этот счет являются просто, опять же, как бы ничем не подкрепленными, назовем это так, дипломатично, скажем. Ну вот и все. Нет, а потом есть еще один момент. Вы знаете, а вот вы не могли бы мне подсказать, может быть, я что-то пропустила, а что какая-то была оформленная концепция мирного урегулирования с украинской стороны, как вот переговорного процесса. Мы видим только такие, знаете, мемы-пустышки, которыми заполняется эфирное пространство, что-то вроде да, там, формула то победы, то беды, то мира, то еще чего-то, за которыми ничего не стоит что-то конкретное, вы слышали? Второй момент, вот я только что прокомментировал эту сходку в Лондоне 2 марта, вы про мир там где-то слышали? Вот вчера выходит к микрофону Макрон, президент Франции, говорит о поддержке Украины и говорит только о боевых действиях, ни слова не говорит о мире. Вот премьер-министр Дании, который тоже говорит о том, что солидаризируется с Украиной, говорит, что война лучше мира. Вы где слышите это из тех, кто поддерживает Зеленского, слова о мире, о мирном процессе, мирном урегулировании, дипломатии, политическом процессе? Где? Нигде никто этого не говорит. Из тех, кто является спонсорами киевского режима во всех смыслах этого слова. Увесь світ каже Росія за крок до банкротства. Росія каже увесь світ за крок до банкротства, а ми найбагатші. Від санкцій вони стали тільки сильніші. від ізоляції вони стали тільки більш самозабезпечені. Все імпортне їм не потрібно. Ну, паралельний імпорт то таке. Те, що вони викручують із пральних машинок, і не тільки це не те, що ви подумали. Хоча насправді показники життя в Російській Федерації показують, що вони абсолютно невпинно котяться із гірочки. Російський депутат доповідає про підвищення цін на хліб, які зростуть чимало, і все через катастрофічний неврожай пшениці. А знаєте, чому? Тому що сам врожай кожного року був засіяний іноземними зернами. Потім його збирали іноземною технікою і комбайнами і так все було пов'язано з імпортом нема імпортного нема врожаю нема врожаю росіяни платять непомірну ціну тож ми дуже-дуже бажаємо аби оці прогнози про голод так чи інакше справдились на території Росії ціни на хліб в Росії виростуть зразу на 12% я думаю Многі Слышали о чудовищному неурожаї пшениці в принципі такий вток Наверное закономерен єдине що в цій історії нелогічна це дійсно російських властей які не на дефіцит внутрішньої Россия продолжает увеличивать экспорт сельхозпродукции, в том числе пшеницы, в Африку. А также наши действия в отношении Китая, когда мы за последние 8 месяцев наращиваем экспорт, в том числе пшеницы, до 275 тысяч тонн. К чему идет российская система? Все правильно, к тому, чтобы заработать бабла. Да, народу нечего есть, да, люди беднеют, да, новые цены им не по карману, но, с другой стороны, у бизнесменов будут отличные прибыли, отличные отчеты в конце года, а там с этих денег будут кормить. И ребята из Минсельхоза, и правительство в целом, и вся чиновничая бюрократическая структура. Поэтому, как в народе говорит, ничего личного, только бизнес. И правительство, и власть в данном случае просто выражает классовый интерес, интересы господствующего, правящего класса, сверхбогатых людей, этих агрохолдингов, этих новых царьков, кулаков, как, собственно, думали Россия от них избавилась. На самом деле, это пришло новое время и новые выгоды за наши сами счеты. Ну і на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, Коментуйте, почути і побачене. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.